Привет, друзья! Вы на канале Coach Fishman. У нас сегодня 20 сентября. Я выехал на такую осеннюю рыбалочку. Она же тренировочка перед моими первыми соревнованиями по спортивной ловле рыбы, которые, напоминаю, состоятся 29 сентября в городе Белгород-Днестровский. Это чемпионат Одесской области по рыбалке Рыбацкий край. Ветерок сегодня дует прилично, поэтому извините за качество звука. Значит, сегодня ловлю исключительно на две снасти пока что. Это вот я уже кинул обычная моя любимая бомба с червем. И вот уже зарядил фидер. Сейчас будем фидерить. Есть, конечно, желание сегодня еще половить на поплавочную удочку. Но, учитывая то, что мы приехали и разложились, вот я вам сейчас покажу во сколько. Аж в 10:46, то есть без 15:11 я только начинаю ловить. Связано это с тем, что мы с 8 часов не могли найти место, весь берег занят, сегодня пятница. Я заблаговременно не связался с ребятами, которые сдают мостики в аренду, поэтому пришлось покататься, но благо мой кум Жека, вон сидит, меня увидел аж на том берегу. Мы с женой ездили, искали, и он позвонил, предложил приехать сюда. Кстати, я сегодня со своей любимой женой, поэтому, несмотря на ветер, на улице будет сегодня тепло и уютно. В общем, план действий сегодня таков. Замешал я прикормку, вы видели. Добавил сейчас немножко еще акриловой муки. Сейчас домешаем. Пока буду ловить без животного компонента, преимущественно на кукурузу. Кукурузу прикормку пока не добавлял. Посмотрим, что это даст. Наша задача сегодня за короткое время, буквально за 4 часа, наловить максимальное количество рыбы. Преимущественно лещ, карась и тарань. Ну что, будем начинать? Что, ребята, прошло уже где-то после первого сброса. Пока без поклевок вообще. Еще пока дальность ловли, где ловить. Играя с поводками. Сначала поставил очень длинный поводок, потому что течение сегодня, в принципе, такое не хиленькое, но, во-первых, очень неудобно его отсюда, ну, длинный это где-то сантиметров 80, но его, во-первых, неудобно с этого мостика вываживать, во-вторых, решил укоротиться, играя с насадками. Кукуруза нет, опарыш нет, опарыш с червяком пока тоже нет. Ну, в общем, решил найти, нашел такую более-менее перспективную точку, припсанулся, и вот каждых минуту-полторы кормлюсь. Вот, посмотрим, пока посидим. Это где-то метров 30 от берега, там свалик такой, ну не свалик, там глубина хорошая, где-то метров, наверное, 7-8. Что ловим мы сегодня на патерностер. Очень простая, но очень эффективная снасть. Она глухая оснастка, как вы знаете, на реке с течением лучше всего ловить именно снастями глухими. Обычно на течении я ловлю асимметричной петлей со скруткой. В этот раз решил потестировать патерностер. Он очень простой, очень быстро вяжется, буквально за, я знаю, там, за минуту
даже меньше, чем минута, само тело. И вот, ну, поводочек там быстро. Значит, у меня стоит на катушке, значит, шнур 0,12, 0,13 вернее. Значит, шок-лидер 0,18. Из оснастки основная леска 0,3 флюорокарбон, а поводочек 0,18. Маша, наконец-то первая рыба наш. Подлезь, блин. Что-то, ребята, крупненькое. Карасик. О, первый карасевич. Пошел. Жека вон тягает тараньку стабильно, каждых 1,5-2 минуты по таранечке. А у меня поплавок пока вот только наконец-то, ребята, разложил поплавок свой. Но опять же он был связан на скорую руку еще на прошлой рыбалке. Ну такое, короче, там сильно толстые лески 0,3, поводок 0,25 и поплавок сам очень тяжелый. Ну вот, но честно говоря, все-таки я сегодня решил сосредоточиться больше на фидере. Так бросил, пусть будет. Та наша снасть перекинул все-таки на червя, потому что на горох что-то пока молча. И опять же при выкручивании, опять он уже опять таранечку, опять был обрыв. Не знаю, там, видать, какая-то бревнышко или бровка, не знаю, в общем, обрывается все это дело. Пока сосредотачиваемся на фидере. У нас на часах уже время, сколько? Там около часа дня примерно уже, между прочим, натикало. Это карасевич, ребята. На конечно, подсадил. Карасевич. Ну, леска 0,18 выдерживает на ура. Флюорокарбон. Опять хороший карасик. Возьмем его под сачок. В общем, добавил я, ребята, животный компонент опарыша нашего в прикормку. И видите, пошел неплохой карась. А карасиков мы любим. Причем, ребята, очень неплохо. Вот я так уже экспериментирую. Работает вот такой вот бутерброд. Значит, 2 белых опарика и 1 красненький опарик. Опс. И есть такое дело. Еще одна хорошая поклевочка у нас. Какой-то похоже на лящика. Нет, карась, очередной карасик. Такой неплохой, между прочим, карасик. Мы его возьмем вот так. Мы же типа переходим в разряд спортсменов. У спортсменов любая рыба на вес золота, упускать нельзя. Хорошенький такой лопаточек.
Короче, ребята, начался ураган капитальный, блин. Мы тут все посматывали, потому что ветер резко за 3 секунды задул так, что он все уносит. Полностью. Вон такие тучи тут. Короче, опять меня преследует этот долбанный ветер, никуда я от него не уйду. Так что, наверное, буду уже потихоньку начинать собираться, бо сейчас еще дождик ливанет, как на мое цыганское счастье, как всегда. Это будет жесть. Ребята, я решил смотать удочку, вот там втихаря сидит такой лапоть грамм на 600-700. Ребята, похоже на леща. А? Все, ушел. Твою мать. Рывок, и он ушел. Нет леща. Вроде очень хорошая. Поклевка была тоже. А, он я оборвал. Это вот у меня клюнуло. Ты видишь, как надо, блин, ловить? Ну вот, на этом, наверное, и будем заканчивать. Потому что я уже все собрал. Хотел он чуть-чуть докидать уже каша, но не судьба. Да, 0,18 поводок обрезало. Это да. Что-то там было очень такое засева. Очень-очень хорошее что-то. Это не беда. О, и камера уже садится. Короче, все. Быстро достаем рыбу, хоть покажем, что мы там наловили. Да, успеем, не успеем. Вот. Что, ребята, вот мой улов за 2 часа, чуть может больше, там 2:20. Вынужден заканчивать уже свой сюжет сегодняшний на телефон, так как камера моя разрядилась, надо покупать новые батарейки, потому что эти уже емкость не держат. Ну, в общем, снасть Патерностер сработала на отлично. Всю рыбу, кроме вот этого одного леща, я вытащил именно на нее. Леща вытащил, вы видели, на бомбу, на червя. Ну, в общем, килограммчика 2,5-3, я думаю, есть. Нет, 3 нету, 2 есть, килограммчика 2 есть, 100%. Раз, два, три, 4, 5 карасиков, один подлещик, один лещик и тараньки. А, вот 6 карасиков. 7 карасиков, вон еще один. И 2 маленькие густерки. В общем, все пойдет на жареху. Покушаем свежие рыбки. В общем, по традиции, ребята, не бойтесь ехать на речку Днестр даже в пятницу, когда тут все забито. Даже на этих пару часов вырывайтесь сюда. Относитесь к нашей любимой речке с уважением. И она всегда ответит вам взаимностью. До новых встреч. Увидимся уже после 29 сентября.